Александр Сергеевич Пушкин из произведения «Руслан и Людмила». У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над убитом, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песни заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на невиданных дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол, видение полон, там на заре приходят волны на брег песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасных чередой взвод выходит ясно, а с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабью егой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там Русь и дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил, у моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый, свои мне сказки говорил.